Здравствуйте, в эфире информационный выпуск Амшик Шара. В Москве состоялись переговоры министров иностранных дел Республики Абхазия Даура Кови и России Сергея Лаврова. В ходе встречи состоялся обмен мнениями по ключевым вопросам повестки двусторонних отношений, а также по тематике укрепления международных позиций Республики Абхазия. Особое внимание было уделено усовершенствованию внешнеполитического взаимодействия на площадке женевских дискуссий по безопасности и стабильности в Закавказье. Переговоры призваны дать дополнительный импульс развитию и упрочению сотрудничества между внешнеполитическими ведомствами наших стран. У нас много направлений тесного сотрудничества. Оно охватывает и социально-экономическую, гуманитарную, военную, военно-техническую сферу и, конечно же, внешнеполитическую. Мы уделяем приоритетное внимание совместным действиям по социально-экономическому развитию Абхазии. Успешно реализуются инвестиционные программы на 2017-2019 годы. Мы, Российской Федерации, неизменно являемся основным партнером вашей республики во внешнеэкономической деятельности. И развитию отношений в этой сфере призвано способствовать регулярно проводимые российско-абхазские деловые форумы. И все более важной составляющей двусторонних отношений становится взаимодействие между Абхазией и российскими регионами. Они проявляют большой интерес к совместной работе. У нас солидная договорно-правовая база двустороннего взаимодействия, более 100 документов подписано на высшем уровне, на уровне правительств. Успешно продвигается работа по реализации договора о союзничестве и интеграции от 2014 года. Ну и, безусловно, эффективно функционирует механизм внешнеполитической координации. Мы основываемся в этой работе на меморандуме о реализации скоординированной внешней политики, который был подписан в 2015 году, и продолжим оказывать содействие Абхазии в укреплении ее международных позиций. Особо ценим совместную работу по продвижению задач укрепления региональной безопасности, включая наше взаимодействие на женевских дискуссиях, очередной раунд которых состоится буквально через пару дней в Женеве. Президент Республики Абхазия Рауль Хаджимба встретился с членами Олимпийской сборной России по вольной борьбе. Российские спортсмены попросили главу государства рассмотреть возможность хотя бы раз в год проводить сборы национальной команды по вольной борьбе в Абхазии. Президент поддержал это предложение. Саид Джарсалия продолжит тему. Российские вольники приехали в Абхазию из Сочи, где проходили сборы по приглашению Государственного комитета республики по физической культуре и спорту и Олимпийского комитета Абхазии. Глава государства приветствовал спортсменов и отметил, что наша страна всегда славилась спортивными традициями. Мы гордимся тем, что у Абхазии есть давняя история, и история достаточно глубокая и интересная в спортивной жизни. Сегодня и представители комитета нашего, и олимпийского нашего подразделения, которые так или иначе стараются выстроить отношения со внешним миром, подписываются разного рода соглашения, которые позволяют нам быть более продвинутыми в этих вопросах. Заслуженный тренер России по вольной борьбе, главный тренер сборной Северной Осетии Алани Марик Тедеев поблагодарил президента за прием и отметил, что спортсменам хотелось бы проводить в Абхазии хотя бы один раз в год сборы национальной команды России по вольной борьбе. Здесь есть все условия, и мы чувствуем себя очень комфортно, сказал Тедеев. Не раз подтверждали, конкретно что касается нашего вида спорта, представители Абхазии, высокий уровень, высокий класс. Мы уверены, что есть огромный потенциал подрастающего поколения, и хотелось бы тоже принимать в этом участие. У нас есть огромное желание сотрудничать и с Олимпийским комитетом, и конкретно по нашему виду спорта, что касается. Нам бы хотелось, если это возможно, хотя бы один раз в год проводить здесь, в Абхазии, если есть такая возможность, сборная России. Рауль Хаджимба поддержал данное предложение. В свою очередь, президент Национального олимпийского комитета Валерий Аршба отметил, что Олимпийский комитет Абхазии будет всячески способствовать укреплению взаимодействия с олимпийским движением России.
В Абхазии на самом деле вольная борьба, она очень массовая. И тренеров много, и профессионалов много. Но как такие хорошие начинают подрастать, мы с удовольствием отдаем их вам, чтобы вы дальше потом могли двигать. Я думаю, пройдет время, когда мы тоже будем в состоянии, надеюсь, когда-то, что Абхазия будет представлена и борцами, и в других видах спорта. Вам большое спасибо, что вот ребята приезжают в Абхазию, потому что на самом деле это очень важно. И отношения личностные, и дружеские отношения, я думаю, что будут развиваться, а мы только этому будем способствовать. Председатель Государственного комитета Абхазии по физической культуре и спорту Баграт Хутаба ознакомил российских спортсменов с достижениями в сфере спорта в Абхазии. Он отметил, что сборная России по вольной борьбе – лучшая команда в мире и пожелал спортсменам успехов в предстоящих важных спортивных мероприятиях. Хочется пожелать больших успехов на предстоящем чемпионате Европы. Мы пристально наблюдали за ходом мероприятий на Кубке мира и достаточно высокого результата, которого вы добились. У вас чемпионат Европы впереди, чемпионат мира в Казахстане, который в этом году будет, и Олимпийские игры в 2020 году. Мы без сомнения будем радоваться, будем болеть за вас. В завершении встречи президент Рауль Хаджимба вручил спортсменам памятные подарки. Саид Жарсаля, Томас Чиковани, Алексей Баструков, Абхазское телевидение. Контрольная палата Абхазии подвела итоги деятельности за 2018 год. В соответствии с планом за отчетный период было проведено 10 контрольных мероприятий, в том числе проверена деятельность некоторых министерств, ведомств и госкомпаний. В работе коллегии также приняли участие депутаты Народного собрания. Подробности в репортаже Алики Трапш. Деятельность контрольной палаты направлена на обеспечение прозрачности бюджетного процесса, выявление, предотвращение и устранение нарушений при использовании средств государственного бюджета, а также обеспечение объективной информации Народное собрание и президента Абхазии. За 2018 год контрольная палата провела 10 проверочных мероприятий. В их рамках было охвачено 56 объектов контроля. Основными нарушениями, выявленными на объектах, стали нарушения при распоряжении и управлении государственной собственностью, нецелевое, а также неэффективное использование бюджетных и внебюджетных средств. Всего по этим разделам выявлено нарушений на общую сумму более 270 миллионов рублей. Материалы по данным нарушениям были направлены в Генеральную прокуратуру. Помимо контрольных мероприятий, палата занимается и экспертно-аналитической деятельностью. В рамках данных видов контроля информационно-аналитическим отделом за 2018 год было подготовлено 51 заключение. По предварительному контролю 8 заключений, а именно на проекты республиканского бюджета и бюджетов государственных внебюджетных фондов на 2019 год и одно на внесение изменений в республиканский бюджет на 2018 год. По оперативному контролю это 42 заключения и одно заключение на проект постановления подтверждения индикативного плана на 2019 год. Хотелось бы особо отметить, что Народным собранием парламентом Республики Абхазия было принято решение о непринятии отчета об исполнении республиканского бюджета на 2017 год в рамках заключения контрольной палаты и особых замечаний депутатов парламента, вследствие чего парламентом материал был направлен в Генеральную прокуратуру. В течение года было проведено 18 заседаний коллегии контрольной палаты. Все отчеты о результатах контрольно-ревизионных и экспертно-аналитических мероприятий были направлены в Народное собрание Абхазии. Контрольной палатой также были приняты меры, направленные на устранение нарушений законодательства Республики Абхазия, затрагивающих интересы как государственных структур, так и иных участников бюджетного процесса. По результатам контрольных мероприятий правовым отделом контрольной палаты были также подготовлены и направлены материалы в Генеральную прокуратуру. Это материалы Министерства сельского хозяйства, по материалам Министерства сельского хозяйства, по Управлению капитального строительства Республики Абхазия, по Министерству культуры и охраны историко-культурного наследия, по Государственному таможенному комитету Республики Абхазия и его структурных подразделений, по Академии наук Абхазии и подведомственных организаций. Материалы в рамках контрольной проверки исполнения бюджета Галского района, так как проверка была завершена в 2019 году, уже был промежуточным актом направлен материал еще в 2018 году по Галскому району по особой экономической зоне. И в 2019 году после завершения и утверждения на коллегии данного общего материала, сам материал тоже полностью ушел в Генеральную прокуратуру.
Материалы в рамках контрольного мероприятия «Черноморэнерго МОП СУЭС» – это в рамках недоимок по платежам во внебюджетные фонды. Также был подготовлен материал и направлен в Генеральную прокуратуру. Материалы по проверке государственной компании «Абхазтор». Материалы Государственного комитета по физической культуре и спорту и его структурных подразделений. Также были направлены материалы по проверке аппарата Кабинета министров Республики Абхазия. И Абхазская государственная телерадиокомпания, материалы по данной проверке тоже были направлены в Генеральную прокуратуру. Депутат парламента Наталья Смыр выразила благодарность членам контрольной палаты за проделанную работу. Мы не оставляем без внимания все замечания, которые делает контрольная палата. Вот для себя я просто взяла за правило, и для комитета в целом мы взяли для себя за правило все законодательные акты, нормативно-правовые документы отправлять на экспертизу в контрольную палату. И это очень хорошее, это законом так прописано, но это правда дает нам возможность, ну, как бы, более принимать такие нормативно-правовые акты, ну, которые соответствуют или действительности, или времени, как-то с точки зрения закона они получаются выверенными. Вот. Я вот в этом смысле благодарна контрольной палате. Отчет о проделанной контрольной палатой работе за 2018 год будет передан на рассмотрение в парламент Абхазии в ближайшие дни. Аля Катрапш, Тамас Чиковани, Степан Мартиросян, Абхазское телевидение. В 4 районах Абхазии продолжается механический сбор коричневого мраморного клопа. На сегодняшний день собрана 1 тонна 420 килограммов насекомого. Об этом сообщает Обснопресс со ссылкой на председателя рабочей группы Министерства сельского хозяйства Артуша Старебекяна. В Галском районе собрано 442 килограмма, в Очимчирском 449 килограммов, в Корчалском районе 353 килограмма, в Кулрыбском 175. В прошлом году механическим путем было собрано 4,5 тонны клопа. Рабочая группа по приему и оплате механического сбора клопа будет работать до конца апреля. В Абхазском государственном университете продолжается отчетная научно-практическая конференция, которая будет проходить до 5 апреля. Ранее в рамках конференции были представлены научные работы преподавателей, а на этой неделе свои доклады представят студенты и аспиранты университета. Подобные конференции проходят в Абхазском государственном университете несколько раз в год и имеют большое практическое значение для студентов и преподавателей. Если на прошлой неделе в числе докладов были научные работы преподавателей, то сегодня свои доклады представили студенты и аспиранты университета. Доклад студентки магистра 2-го курса обучения Арды Гургулия был посвящен проблемам учета и оценки объектов историко-культурного наследия Абхазии. Сохранение культурного и архитектурного наследия – одна из наиболее важнейших задач, стоящих в настоящее время перед цивилизованным обществом. Сохранение культурного наследия является условием обеспечения целостности, культурного многообразия, национальной безопасности государства. Объект историко-культурного наследия представляет собой объект недвижимого имущества, обладающий ценностью с точки зрения истории, археологии, архитектуры, градостроительства, искусства, науки и техники, эстетики, этнологии или антропологии, социальной культуры и являющийся свидетельством эпохи цивилизации, подлинным источником информации о зарождении и развитии культуры. В Абхазии объекты культурного наследия находятся под государственной охраной, а их сохранение и использование подлежат государственному контролю. Этот вид недвижимого имущества регулируется законом Республики Абхазия от 13 февраля 1998 года. Различные параметры микроциркуляции в возрастном аспекте. Именно так назывался доклад студентки 6-го курса АГУ Анны Степановой, в котором она подробно остановилась на значении микроциркуляции для организма человека и о последствиях ее нарушения. В настоящее время в этой научной области проводятся обширные интенсивные исследования. Актуальность работы заключается в необходимости накопления и анализа данных по исследованию микроциркуляторного русла по причине того, что оно является местом, в котором сбои в нормальном функционировании различных систем организма дают о себе знать на ранних стадиях, и возможность обнаружения их на данных этапах открывает новые возможности в диагностике ряда патологий. В исследовании после получения информированного согласия приняли участие практически здоровые лица разных возрастных категорий. Обследование проводилось
проводилось в состоянии покоя, то есть оценивался базальный микрокровоток при помощи портативного лазерного анализатора. На пленарном заседании были зачитаны и другие доклады. Стоит отметить, что подобные конференции стали доброй традицией для Абхазского государственного университета. Отчетная научно-практическая конференция завершится 5 апреля. Тогда и будут подведены ее итоги. И в завершении выпуска о погоде. По сообщению Гидрометцентра, в Абхазии ожидается облачная погода, временами умеренный дождь, переходящий в ливневый. Температура воздуха ночью 2,7, днем 7-12 градусов. Температура морской воды 10 градусов. На этом наш выпуск подошел к концу. Всего вам доброго.